Всем доброго утра. Пока еще утро, и я пока еще не сплю. Дорогие друзья, я вам говорила, что даже если человек работает беспрерывно, даже если человек много делает, старается, ему в любом случае нужна удача и помощь в достижении цели. Достигает своего не тот человек, который много работает, а тот, у которого есть везение. И тогда его работоспособность и все остальное воедино соединяются. Везение нужно заслужить или просить у духов. Везение – это когда складываются все твои работы и все твои дела таким образом, чтобы то, что ты хочешь, получалось. То есть встречаются нужные люди, нужные обстоятельства, нужные деньги и прочее. И цель, собственно говоря, достигнута. Если помните, это я дую на Фомия. Если помните, я говорила, что у многих получаются ритуалы кочевников, потому что у многих, особенно степняков, у многих, особенно Поволжье, особенно северные народы, у многих есть кровь. Хотя бы 1-2% крови кочевников, а то и целых 80%. И поэтому обращение к силам, которые покровительствовали кочевникам, очень помогают в достижении цели этим людям, у которых есть какая-то доля, часть кочевой крови. Я вам дарила счастливую юрту, я вам дарила удача монгола-кочевника, бир-тенгри. Эти все ритуалы, дорогие друзья, очень многим помогли, особенно людям, которые живут в южной части нашей страны. Это Ростов, Краснодар, Сочи и так далее. Там в основном Скифия, Сарматия и кочевые племена и так далее были предки этих людей. Люди получали земельные участки, люди получали квартиры, могли купить себе новую машину и так далее, и так далее. Итак, в данный момент ритуал на монгольском. Называется мольба «Получить желаемое». Примерно перевод такой. Я уже говорила о том, что у меня есть много книг теней, тетрадей, блокнотов, записанных из разных стран, разными людьми, привезенные мне. И это привезенное мне когда-то человеком, который воевал в Афганистане, побывал в Монголии и прочее. Некоторые слова удалось перевести, но не все слова даже для монгола могут быть ясны, потому что у монголов, насколько я знаю, 88 разных наречий. Это наречия северных монголов. Почему степняки так верили в судьбу? Потому что в степи без веры не выживешь. Когда голая степь, ничего нет, абсолютная пустыня практически. И человек верил, что эта пустыня может создать ханство, может создать государство и прочее. Так и происходило. Я об этом тоже снимала лекции. Удача монголов или удача кочевников. Можете посмотреть. Интересные факты, кстати, может пригодиться в жизни людям, которые боятся начинать с нуля. Итак, это обращение к Богу Тенгри, Богу дарующему победу, Верховному Богу. Его еще называли Тугрул. И до сих пор его имя, его название сохранилось не только у кочевых народов, но и у тех народов, которые кочевники эти когда-то завоевывали или проходили через их земли. Бог Тугрул или Бог Тенгри, Бог голубого неба,
главенствующий среди богов, тот, кому молился Чингисхан, верил, надеялся на него и получал от него помощь и защиту. Так вот, попросить у Тенгри, чтобы все обстоятельства сложились так, чтобы ты получил желаемое, то, к чему стремишься, чтобы за короткое время у тебя это получилось. Вот этот ритуал вам в помощь. Читайте 4 раза, но нужно поставить благовоние, потому что здесь слова примерно такие: дым, поднимайся до Бога Тенгри, обними небеса, склонись перед его престолом и попроси, чтобы он помог мне достигнуть своей цели и так далее, и так далее. Нужно благовоние или фимиам, или, в общем, любое средство, создающее дым, черный алтарь, открыть окно, здесь сейчас закрыто, потому что шумно, встать и, поворачиваясь на все 4 стороны света, прочитать. После этого, кумыс вы не найдете. Если найдете, будет прекрасно, но навряд ли найдете. Обычное молоко и белый хлеб, желательно, знаете, как лепешка, отнести и оставить под деревом. Потому что так откупались монголы. Иногда окуривали что-либо, то есть из трав и прочее, что было у степняков. Почему именно на дым? Потому что всегда зажигали костер, отпускали дым в небо. Считалось, что дым — это как переводчик, это как посредник между людьми и богами, что это некая сила, некий дух, который забирает мольбу, просьбу людей и поднимает к небесам, к Богу голубого неба, к Богу победы, к Тенгри или к Тугрулу. Итак, буду читать по слогам, чтобы вам легко было понять, потому что, сами понимаете, язык не знакомый. Яна всегда напишет, я ей иногда такие как бы диктую или фотографирую, чтобы она написала как положено все это, весь заговор. Есть звуки, которых нету в русском языке, вы читайте как можете, это не имеет значения особого. Оута, яв, диважинг, геврех, диважинг, тенд очдо, их сайн тенгри, меделех, тунд, мини, зарбилар, обурхан, ялакчит, надад ок, авах, хусен, одогайн, ялалт, херект, холбоктсон, надад, туслач, сарилгадо, хурех, эгох хуч, эгох монго, эгох тусламш, эгох хурех, зориго, хартугалга, бимородох, адисмах, болно, бурхан тенгри, баигарай. Прочитайте, и через некоторое время вы заметите, что все складывается таким образом, чтобы у вас все получилось. Например, чтобы вы купили машину, которую хотите, чтобы вы получили то, что хотите. Одним словом, чтобы у вас получалось чтобы все обстоятельства складывались таким образом, чтобы вы получили то, что хотите. И будет складываться. Смотря, что вы хотите. Хотите дом, наверное, пройдет там несколько месяцев, полгода. Хотите кольцо, наверное, пройдет намного меньше времени. Но в любом случае все сложится. Либо подарят, либо помогут, либо банки одобрят. Кстати, как-нибудь выставлю, сколько одобряют у людей ипотеку. По крайней мере, они не платят чужому дяде
да, много лет за квартиру, а потом просто выходят оттуда. Они платят за свой дом. И это тоже немаловажно. Вообще, я всегда говорила, всем и вся помочь или всем и вся нравится невозможно. Но если из 100 человек 80 тебе благодарны, значит, ты отличный мастер. Всем удачи и всех благ.